Что ж, Кутуша? Что ж, Кутуша? Кутуша, Кутуша? Что ж, Кутуша, что ж, Кутуша? Времена у нас, ох, любопытные, примитивные, первобытные, да и все у нас первобытные, неуклюжие, невоспитанные, невоспитанные, то есть грубые, толстокожие, неполнозубые, мозоленогие, парнокопытные, эх, примитивные, ох, первобытные, ну, очень вкусные и аппетитные. Муж у нас появился новенький. Пахнет приятно. Интересно, какой он на вкус. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду его искать. Холодно, холодно, холодно. Теплее, теплее, теплее. У нас тут строго. Закон джунглей. Ну-ка, дай это мое. Это мое, ты зачем берешь? Отдай, куда ты? Это мое, отдай, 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 отдай. Ты чего лезешь-то? Я не лезу. На. Возьми. Ой, ой, он какой смешной. Ты кто? Фантик. Фантик. Фантик, Фантик, завяжи из носа бантик. Ой, я говорю, ты кто? Слон, кажется. Ой, я еще точно не знаю. Я ведь самый первый наш. Самый первый, самый первый. Ишь ты, хвостун какой. Слоны такие маленькие не бывают. А какие они бывают? Ну, какие, какие, ну, никакие, и все. А, да ты новенький. А ухи-то, а? Ухи-то, ухи-то какие! Вы хотели сказать уши? Да, я и говорю, уши! Ой, Фантику-Хантик, Фантику-Хантик! Ой, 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 смотри, смотри на ухи-то! На ухи-то не наступи! Ух ты! Уханчик! Я слышу, кто-то тихо плачет. Неподражаемо. Смотри, как бы тебе самому не заплакать. Пить! Эй, ты что? Она просит пить. Пить! Ха-ха! Все равно эта штука никогда не вырастет. Сколько ее не поливать. Поливать. А, лить на нее воду. Простите. Я сейчас. Я только за водой сбегаю. Неподражаемо. Колючку пожалел. У нас жене никого не полагается. Ой, ой, мамочка. Теплее, теплее, теплее. Новенький, тепленький. А ведь должен быть где-то здесь. Странно. Ой!
Так, закон джунглей. Холодно. Теплее, теплее. Новенький, вкусненький. Вкусненький, новенький. И здесь его нет. Странно. Простите, у меня колючка плачет. Плачет. Теплее. Теплее, теплее. Новенький. Сладенький. Куда он подевался? Странно. Переверните. О. Переверните. Ага. Сейчас, сейчас. Старайся, старайся. Тебе-то спасибо никто не скажет. Какой? Нет, это неподражаемо. Опустите. Ой, ой, ну что? Ой. Спасибо. Простите, простите, у меня колючка плачет. Теплее. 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 Эй, ты новенького не видела? Меня нет дома. Странно. И это и нет дома. Куда они все подевались? Да? А, Туфантик!
зачем? А? Зачем ты сказал? Зачем, зачем? Я же говорю, поливать колючку. Прости меня, Фантик, я ж не знал. Ха, это неподражаемо. Пить. Это Фантик. Он идет поливать колючку. Это Фантик. Он идет поливать колючку. Это Фантик. Он идет поливать колючку. Был величиной с вишневую косточку. Я слышала, что плод, который принесет эта колючка, волшебный плод. Не перебивай. У того, кто съест волшебный плод, исполнится любое желание. Что тебе? Штуша-кутуша идет. Штуша-кутуша? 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 Чего ж ты сразу не сказал? Я и говорил, Штуша-кутуша ищет Фантика. Меня? А кто это такой? Штуша-кутуша. Штуша-кутуша, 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 страшный зверь! Только тот от него и спасается. Кто царапается. И кусается. Кто легается. Кто бодается. Или кто улизнуть догадается. Да? А как же я? А, я говорила. Загадай себе что-нибудь и съешь волшебный плод. На, держи, Фантик. Загадать желание? Пусть уши перестанут мне мешать.
А то очень под ногами путаются. Неподражаемо, при чем здесь уши? Тепло! Совсем тепло! Добрался я, наконец, до этого пухленького, мягенького, вкусненького. Ешь, ешь скорее! Горячо! Ух, горячо, Фантик! Ой! Это не подражаемо! Фантик! Вы, кажется, звали меня... Только теперь меня зовут не Фантик, а Элефант. Я вырос, и имя мое выросло. Элефант, простите, извините, обознаточки, перепряточки. А все-таки я была права. Маленьких слонов не бывает.